Мокрота, кашель, ОРЗ, ОРВИ – это основное заболевание осени. Поэтому в это время года, осени, холодное и ветреное время, нельзя слезообразующие и холодные продукты. Поэтому я вам, как доктор восточной медицины, порекомендовала бы принимать в это время осени, чтобы поддержка была, чтобы войти в зиму в хорошем состоянии. Называется гармония легких Лак-Лайф и поддержка желудка и селезенки фирмы Лак-Лайф. Это те продукты, которые вам дадут хорошее состояние и хорошее вхождение в зиму. Я доктор с 18-летним стажем, доктор восточной медицины. Если у вас будут какие-то вопросы, можете позвонить. Мой телефон 3 5 05 45 18. Моя фамилия Каримова Лайли Мажитовна.